полковник Левыкин Михаил Иванович, Главное управление государственной службы на ситуаций. Планируется на сегодняшний день привлечение тяжелой техники, возможно, с Днепропетровской и Харьковской области для расчистки дорог в Мариупольском направлении, где сама сейчас создалась более такая тяжелая обстановка на сегодняшнюю минуту. И, возможно, будет направление Донецк-Новозовск. Это старобешевый отель, но на сегодняшний день э, все люди, которые находились в снежных заметах, выведены, вывезены. Многие находятся в пунктах обогрева, где им предоставляют условия: чай, тепло, телефонную связь и ждут, когда уже будут службами дорожной службы, совместно с нами произведена очистка дороги. И потихонечку будут их освобождать и доставлять уже к месту их проживания. Будем так Сложности будет говорит, то, что опять же природного характера это снег, очень большой сильный ветер до 35 метров в секунду. В таких местах трассы, где всевозможные впадины, образуется снежный налет высотой до 2-2,5 метров инженерной техники и техники, которые использует наш Облтодор, очень тяжело пройти и расчистить это. Но пытаемся, идем, расчищаем. Практически там, где расчистили, вперед продвигаемся, уходим. Может, через час опять там замести. Но в настоящее время со стороны Донецка уже прошли Еленовку, подразделение Облатодора совместно с нами. Со стороны Мариупольской трассы идут в самое, будем говорить, такое недоступное место. Это Володарское направление. Наша инженерная тяжелая техника идет туда для оказания помощи. Первая очередная задача наша была, это людей эвакуировать. Снежный заметов, с их автомобилей, автомобили фур, которые едут в то или иное направление, Запорожское направление или Крымское ехали. Мы оттуда всех повыводили практически. Есть отдельные места, это в этом районе Володарки практически фуры, те, которые идут с грузом ценным, водители отказались выезжать в теплые оборудованные стационарные места, и они находятся вместе с фурами. Но, тем не менее, наши сотрудники обеспечили их чаем, питанием, водой, СМ, помогает им и находится постоянно в телефонном режиме на связи проводится ли работа по помощи электрика? В обязательном порядке. Это было принято решение изначально, сразу же. И вчера на заседании в администрации нашим губернатором определены самые пораженные участки населенных пунктов. Наши сотрудники подразделения вместе с ремонтными бригадами восстановительными довозят их до места аварии и устраняют неполадки. Вот на сегодняшний день, будем говорить, из более таких, более опасных участков, где было очень много, более 740 домов, это Белосарайская коса, утром уже были подключены. Сейчас вот работаем в Володарском направлении. То бишь определены все приоритеты направления, все находится под контролем. Водители, которые собираются в дальнюю дорогу, я уже как-то говорил, что, естественно, запас ГСМ, теплая одежда, чай. Телефонная связь, чтобы не могла батареи телефонной связи, мобильные телефоны могли быть позаряжены. Но, честно говоря, мы никому не рекомендуем сейчас уезжать куда-то и решать какие-то свои личные вопросы или служебные. Нежелательно. Но если такая ситуация происходит, естественно, служба 101, мы всегда рады помочь и прибыть на помощь. Не всегда получается быстро, все зависит от погодных условий. Михаил Иванович, Вы сказали, что люди уже вывезены, кроме тех, кто отказался. Погибшие? На сегодняшний день погибших или с какими-то травмами или оборожениями на сегодняшний день нет. Мы помогали медицинской службе, 10 рожениц вывезли и доставили в медицинские учреждения. Были такие случаи, что даже для людей, которые бросали свои машины, то бишь закрывали, садились на нашу инженерную технику, так называемый танк, и приезжали в стационарные пункты обогрева. Да, я еще хочу раз подтвердить, что вчера состоялось заседание областной комиссии ТЭПЧС, где согласно классификатора по определению надзвичайных ситуаций природного характера было принято решение, что в Донецкой области не на всех участках, а именно направление южное, восточное, ввести чрезвычайную ситуацию природного характера. Какого уровня? Это региональный уровень.